Понеділок, 17 жовтня, оперативна нарада у міського голови. Опалення в місті жовті води з'явиться не раніше наступного тижня. Гроші на погашення боргу тепломереж перед Дніпрообленерго та Дніпропетровськгазом, газом, а це 6 мільйонів гривень, будуть виділені з міського бюджету. Ця процедура займе кілька днів, після чого тепломережам знадобиться ще два дні, щоб запуститись. Проте сподеваемость уже за тиждень в Жотоводских оселях заявится тепло. Учитывая ситуацию с погодой, что еще погода как бы не очень, конечно, холодная, но тем не менее температура ниже, чем предполагается для начала отопительного сезона, поэтому по моему заданию финансовое управление Исполнительного комитета выходила на работу в субботу и подготовила все документы для того, чтобы перераспределить бюджет. Процедура следующая. Готовятся документы. Эти документы рассматривает исполнительный комитет. После исполнительного комитета будет рассматривать сессия Желтоводского городского совета. И после этого, если решение положительное, работа с казначейством, то есть еще два дня. Но вот для сведения жителей, Обычно перераспределение шляется, у нас сессия была запланирована 26 октября. Учитывая ситуацию, сложившуюся с теплом, ну не только в городе, а вообще в целом Украине, потому что Сергей Александрович так, он э, скромничает, он узнавал, какие долги у других городов, то там такие долги, что нам просто не снились даже. Тем не менее, некоторые города подключают при наличии таких долгов. То есть, ну как я говорю, все-таки вопрос это скорее политический, чем экономический. И так вот вернемся к нашей процедуре. Сегодня документы практически готовы. Завтра исполнительный комитет и в среду мне очередная сессия в эту среду, мне очередная сессия и два дня для того, чтобы эти деньги ушли по назначению. Ну вот таким образом решили мы сработать по крайней мере. По поводу детских садиков и школ там, где есть автономное отопление. Сегодня было дано мной указания. Это оформится в виде распоряжения. Сейчас мы посчитаем, правда, о каких там деньгах идет речь. Вот. Ну, в принципе, там никаких проблем к подключению нету. То есть там, где автономка, все есть, договора есть, они действующие с прошлого года. Единственное, что вы понимали, если мы сейчас подключим автономку в садиках и в школах, то для бюджета это выльется за вот эти вот неполных полмесяца, выльется примерно в 300-400 тысяч гривен. Ось вот це підключення. Учитывая те, що тут є канікули, ну, але как бы зараз ще думаємо, приймаємо рішення. Протягом жовтня-листопада в Україні триватиме осінній призов до Збройних сил. В жовтих водах юнаки до армії не поспішають. Наше місто останнє в області по кількості бажаючих. Тому військовий комісаріат звернувся до керівників підприємств з проханням не приховувати своїх працівників, які ухиляються від армії. Зараз от іменно сталкуємося з проблемами з тими, що деякі підприємства ну як вам сказати, так от не реагують, не бажають робити так, щоб призовники з'являлися до військового комісаріата. Тому я дуже прошу начальників, директорів, підприємств надати посильну допомогу в явці призовників до військового комісаріату. Лікарська комісія в військовому нашому комісаріаті працює кожного вівторка та четверга. А також, в принципі. З понеділка по п'ятницю призивники можуть приходити? Я знайду і домовлюся з нашою лікарнею, щоб їх навіть прийняли в будні дні в нашій міській лікарні, в нізависимості від того, що в воєнкоматі комісія працювати не буде. Зараз дуже плачевне становище в нашому місті в жовтих водах. Чи потрібен жовтоводцям алкоголь вночі? Питання продажу спиртних напоїв після 10-ї години вечора обговорював міський голова з керівником поліції, адже за тиждень зареєстровано більше сотні правопорушень. Чи є надія, що обмеження нічної торгівлі знизить рівень злочинності в місті? От вас було подання на мене, що все таки поліція вважає, що в жовтих водах. Как в Киеве можно ограничить продажу спиртных ну, алкогольных напитков до там какого-то до 22 или до 23 часов? Илона, что скажете, поддерживать? Но я считаю это правильно, потому что тяжкие преступления совершаются именно в вечернее и ночное время суток и, естественно, состояние алкогольного опьянения. Это касательно грабежей, разбоев, они у нас, кстати, участились. Вот холода пришли, я не знаю, блин, начинают либо греться, либо что, Потребляет больше спиртных напитков. А тем более, всем известно, у нас некоторые точки торгуют, которыми мы боремся, боремся, но пока побороть не можем. Но я думаю, если вместе мы возьмемся, то мы все-таки поборем. И по кражам металла все-таки, вот у нас есть водоканал, страдает луновой люки. Вот Жанна Кропоткин опять же украли люк ваш, да, Евгений Анатольевич? Вот тот, там, где ремонтировали вы, там опять этот люк украден. Вот все-таки проблема с этим пунктом приема металла. Я-то, в принципе, не возражаю, что металл принимали. То есть, действительно, есть металл в земле находится, его надо оттуда изымать, и сдавать на переработку и так далее. Это общая, как бы, общая человеческая задача Утилизировать и переработать. Но в данном случае идет люди идут по пути наименьшего сопротивления. Они просто воруют люки, которые находятся у нас в городе. Вот это вот у нас проблема. Ну честно говоря, пока данных мы не установили, ну будем как раз через металлоприемные пункты и выявлять. То есть люди либо если уже сдают, то есть уже сведения о них. Мы будем работать с этими пунктами. Підприємство Чисте місто продовжує розраховуватись з боргами по податках, які утворились в минулі роки. Про це повідомляє керівництво підприємства. За 10 місяців погашено 120 тисяч гривень. Продовжується і робота з населенням. Укладаються нові угоди, складаються адміністративні протоколи за порушення благоустрою. За неділю прошедшою составлено 16 адмінпротоколов. В дальнейшем значит, работа с этими, с этими, людьми, на которых составлены админпротоколы, проводится на предприятии. Если человек категорически отказывается заключать договор, подаем на админкомиссию. Подготовка к зиме. Ну, наша задача основная – это значит, подготовить технику. Это, в принципе, все в плане, в рабочем режиме проводится. То есть техніка готується. Я сподіваюся, що буде. Техніка у вас готова, у вас бульдозер. У нас бульдозер і трактор. Зараз ми займаємося вопросом приобретения лопаты лопати на трактор. Ну, на ходу у вас і бульдозер. Да, и трактор? Да, на ходу техника, да. Жрео готується до зими. Поки ще погода дозволяє, поспішають виконати роботи по асфальтуванню. Залишилось не так вже й багато. А що вже зроблено? Був за участок казакове. дороги по плану. И на завтра планируем асфальти... асфальтировку у тех участков по договору с водоканалом и с теплосетями. Закрываем. И готовим в дальнейшем улица Лесная, заканчиваем ее подготовку. И думаю, если погода вроде бы у нас без дождей будем закрывать этот участок. Ну, в перспективе дальше будем переходить на улицу Владимира Волойкова. По метизу, грант Метизу проплата есть за Гагарин? Не пока произведена так потому что у нас так сейчас улица Гарина пока зависла в воздухе. Да. Подготовьте письмо на руководство. Хотелось, чтобы они обещания свои выполняли. По ливневке. Листья листьями, но есть в которые забиты у нас. Что мы делаем с ливневой канализацией, которая у вас Те в участки, которые были, ну, забивались, но ну, в основном это ли, забивается листвой, и ну, мусор, ну, чистим, и проблем таких нет. Единственная у нас проблема есть, это внизу. Ну, там будем смотреть, одна ливневка у нас, да, проблемная. Это где? Рушевского, Ярослава Мудрого? Да. Ага, понятно. Поэтому. Но мы изучали, там, там есть проблема вообще с той, с той ливневкой, там непонятно что, там, там сети разные, теплосети, сети там, и ливневка там как-то пересекается, ну, вода там стоит постоянно. Да. Мы были на участке, там прошлись по этому участку, ну, надо смотреть именно конкретно, ну, комиссионно. Андрей поделяться. Петрович, этот участок, он всегда был проблемным, поэтому, пожалуйста, уделите время, выделите специалистов, пускай пойдут, посмотрят. Да. Комунальне підприємство ритуальні послуги економить землю під захоронення і констатує зменшення смертності серед населення. Міський голова, в свою чергу, відзначає позитивну динаміку в роботі підприємства. Ну, можете ж працювати без жалоб серіпович. Зараз конкурентна боротьба продовжується. Ну но... не говорите, що быть... мало вмирають. Вмирають люди з такою вміраль чуть-чуть. Сейчас... как бы чуть меньше, слава Богу, может быть. Но я скажу единственное, что сейчас стараемся, конечно, землю немножко экономить, идем навстречу людям, делаем под захоронение возле родственников и так далее. Заключили договор с одним из ЧПшников по вывозу того, письма направлено. Поэтому все в штатном режиме, работаем, материальное положение, потихоньку подтягиваем хвосты, то есть потихоньку движемся.